Что, собственно, персона к нам? Кошмар. Спасибо, что предупредили. Беда, товарищи, беда! Нам едет сам Павел Иванович Славонный, директор санэпидемстанции с проверкой.
party for everybody. Dance, come on and dance, come on and dance, come on and boom boom. Corcatele nubioase, vertize musose, corcatele nubioase, vertize musose. Hoje de remedi shalom, te câșet ne mâncheton. Hoje de remedi shalom, e tâne potom. We gonna boom boom boom, we gonna party party, we gonna boom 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 for everybody. Party for everybody.
Мне, значит, ребра кобры, гланды панды, уши хрюши, что еще? Селезенка от артемки. Все? Да. Аня, ну как тебе у нас все нравится? Ничего, пока ничего. Он хочет завтрак. Что делать? До завтрака еще 1,5 часа, ничего не готово. В смысле, что делать? А я... Трапезничать желаешь. На завтра! На завтра все! Мальчики и девочки, Запускай! Знаете, гланды панды недосоленые, а вот селезенка точно не от артемки. О, бублики! Ура! Бублики! Это лучше, чем гречневая каша вчера, да? Так, Я послезавтра у вас должен быть запасной план. Валере что-то не понравится. Давайте. Ой, барабан. Доброе утро, ребята! Итак, мы с вами начинаем шквар барабан. И сегодня я расскажу вам ритуал обращения с барабаном, из чего состоит барабан и как им пользоваться. Начнем с того, что барабан – это цилиндр. Ему прилагается 200 деревянных палочек. Все хватит день белье, прошли матрас, блин, ё-моё! Наташка, ты кудрявая! Мне, значит, полотенце в количестве 5 штук принесла сюда. И, значит, бельишко-то, ну, наволочку-то. Слушай, Григорий. Да. Слушай, Григорий, у нас занятие. Все будет потом. Ты знаешь, мне потом не надо кормить, это потом, завтра. Ну что, Григорий, ну принесу, ну потом, я все не успела. Дорогая, миленькая, потом. Хорошо, что же вас так задерживает? Это того, что вы мне не можете вовремя принести постельное белье. Дети! Ты чё? Софья Григорьевна, ну некогда, давайте потом. Почему некогда? Господи! Ну потом, Софья Григорьевна. Нет, не поверишь, Да какой мне нафиг ПША? Мне белье говорит, надо сдать. потом, Софья. Ну, говорила тема, а? Спасибо, говорила. Итак, ребятушки, начинаем. Цилиндр, 2 деревянные палочки. Палочки! Да, палочки. Палочки деревянные. Почему так шумно? А пойдем играть. Да, Чё так громко? так, отдай палочки. Отдай палочки.
Вам Антон Евгеньевич достал меня. Я, может, врачом хочу быть, а не эти утки выносить. А я училась на медика. А он говорит, что женщина не может быть врачом. А мне вообще все равно. У меня мама хозяйка базы. Привязали себя на каникулы, а там зато здесь воздух свет. Какой, блин, воздух? Какой воздух? Посмотри, блин. Вот, тут дети. Полно детей. Одну белую. Они классные. Классные они. Офигеть, какие они веселые. Так, вы, инородные дела второго медицины, имбецилы, достали меня, полный заряд детей за вас. Почему? Потому что вы все время колите не то, не туда, не тогда. Сколько можно терпеть? Так. Итак, сегодня по порядку. Ты, как всегда, будешь сомалийским пиратом. Идешь захватывать чужие судна в информационной территории. Да, ну а что делать с тобой? Клеить мы всему 8-му отряду? Нет! Наконец, нет. Доктор! Нас искусал. Вот точно! Правда. Вот именно это. Он такой большой шея. Он нас прям... Ой! Больно. Вот. Но мы его победили. Правда, доктор. Ломан! Антон Евгеньевич, дайте мне шанс за тобой, пацаны. Антон Евгеньевич, даже того. Я же не знаю, Ломан, мне вообще не это дело. Я же не знаю, я знаю, что делать. Я же знаю. Давай завалим, случилось в мире, а что? Давайте туда бьем. А теперь зайдем здесь, я вот. Очень. Сколько можно? Я не хожу к решительным действиям, а силовой код меня никогда не заплатил. Сейчас я его... А что так шикарно-то? Отведи его сюда, почему меня кружит? Медицина! Это уже... Антон Евгеньевич, Я умираю. заболел. Светлана Ивановича, Зловонова, директор санэпидстанции. Доктора, заведующие, председатели, достали меня! Как прыщиновая белая задница, скажут ваши директора. Чего много? Свободные! Знаете, что в вашем лагере дискотека бывает? Конечно, бывает. Конечно, бывает дискотека. Лагерь объявляется дискотека. Танцуют все. When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly.
I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. Show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants. Хоп, стоп, ты много на себя взяла, тебе расплажали. Опять дискотеку раньше начали. И без нас, а?
Конечно, где музыка? Конечно, Валерочка, солнышко, там папа приехал. Папа! Папуля! Я так прекрасно провел время в этом лагере! Я сегодня участвовал в зорнице. Правда, повесили, а потом сорвали погоны, но это ничего, я... Кто задал фамилию? А я вас не знала, не участвовал. Вот так вот. А еще сегодня я делал зарядку. Ну, правда, чуть не умер так пару раз. Вот. А еще пару раз, да. Вот. Хотя ты раздел всего лишь правда. Ну, главное, вопрос. Главное, что вы... Когда я был маленький, я тоже отдыхал в пионерских лагерях. И что у нас там только не было. Честно вам расскажу. Был кружок юных натуралистов. Бабочек ловили выше крыши. Сыто, по моим стопам пошел. А в столовой что было? Бегаешь на тележке, бегаешь, порции эти прям обожженные торопят. И ты, наверное, с начала столовой берешь эту тарелку. И как в последний стол. И прилетело, что самое главное. А какие у нас были зорницы? Вы себе не представляете. Ну и что, что я прибежал в шлепках? Это не повод отзываться вот это. Вот шлепки. Каждую зорницу. Слышишь. Но самое главное это бассейн. Вожатые, значит, подходят и говорят: давай, говорит, Карл, беги, говорит, ныряй в бассейн. И ты, значит, разбегаешься. И головой вниз, и привет нашей медицине. И с течением времени, на самом деле, ничего не меняется. А все, что меняется, то к лучшему. Папа, сиди, погода, сиди. Да. Сынок, танцевать будешь? Буду. Дискотеку, пожалуйста. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Para, bere, bere, bere. Para, bere, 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 bere. Para, bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê. E quando eu te pegar, você vai ficar louca. Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bere, bere, bere. Para,